Даїшники, які відмовилися від конкурсу, аби потрапити до нової патрульної служби, без роботи не лишаться. Їм запропонують працю в інших підрозділах МВС. Зокрема, у новоствореній службі дільничих інспекторів їм нині планують грошувати повноваження. Про це повідомив міністр внутрішніх справ України Аваков. каже, ті, хто злякався тестуватися, зможуть обрати інший підрозділ. Ба більше вік значення не матиме. Аваков запевнив, якщо кандидатові 45, це не кінець кар'єри. Я убежден, что ряд ваших товарищей не подали заявки, потому что у них было плохое настроение, им не так сказали или там, может быть, они жалеют. Может быть, на зло не подали. Там, да, а, так жалеют. Какова их судьба? Они будут иметь возможность подать заявку в следующий набор. Это первое. И второе. Для всех ваших товарищей или для вас, вдруг не прошедших тесты или вдруг что-то там не сложилось э, в патрульной карьере, э, по каждому из вас кадровики э, по каждому делу пройдутся так, чтобы каждый из вас получил соответствующее предложение. Любое следующее предложение будет лучше того, в котором вы находитесь. Я хочу, чтобы вы это услышали.